В силу собственно, того, что э, власть вот именно в этом формате собственно, предполагает э, проводить избирательную кампанию в смешанном, э, в пропорциональном ажитарном, понятно, что есть надежда на некий собственно, э, перевес за счет применения административных ресурсов. Э, понятно, что админресурс будет одним из э, крупных, весомых игроков э, нынешнего... Собственно политического сезона. Будет ли он определяющим? Я думаю, нет. По одной простой причине. Во-первых, собственно, избирательные кампании очень сильно профессионализовались за счет накопления опыта, накопления команд, которые, собственно, в Украине умеют применять очень широкую палитру политехнических инструментов. В конце концов, посмотрите, просто сколько приезжало людей на наши семинары, сколько появилось профессиональных людей. Да, я думаю, за компании за этот счет станут менее административно регулируемы, станут более профессиональны, станут более чисты. Админресурс не справляется самостоятельно с решением электоральных задач. Админ ресурс, я сегодня уже говорил, это гитара, которая помогает спеть песню, но никогда не заменит ее. А, поэтому... Я думаю, что мы увидим, как админресурс во очень многих местах поможет выиграть выборы, но точно так же увидим собственно, очень много примеров, которые покажут, что админресурс не всесилен. Я думаю, особенно это будет ярко проявляться в центральной, в западной Украине, там, где админресурс пока еще не имеет скажем так, давлеющего значения, там, где он пока только укореняется в качестве политического игрока, потому что произошла смена элит властных, и, соответственно, изменения на местах сейчас вряд ли позволяют говорить о том, что уже была выстроена какая-то значимая пирамида для влияния именно на мнение избирателей. А попытка заставить избирателей заканчивается плачевно, об этом говорит вся история админресурса, вместо... Сторонников кандидат зачастую получает вот, на огромную массу противников, которых попытались заставить, но мы еще и школьного курса физики помним, что сила действия всегда равна силе противодействия.